Всем привет! С вами Александр, канал Самоделки Пчеловода. На дворе 25 декабря, на улице 30 градусов, поэтому наступило время лени. Но несмотря на это, хочу предложить вам видео, как вы по названию уже догадались, о чем оно будет. Давайте просто посмотрим, без лишней болтовни, небольшой ролик, как собирался фальш-камин. И в конце, как обычно, подведем итоги, сколько это было по стоимости и сколько по времени делалось.
Да, я знаю, у вас возник вопрос, из чего же сами кирпичи. Ну, может, некоторые уже догадались. Но все же покажу. Это обычный гипсокартон. Вырезались 25×7. И просто на клей для плитки кафельной обклеивалась каркас. Дальше затирали швы и покраска. Ну, это вы уже видели. По стоимости. Ну, как у меня получается, как обычно, собираю все из остатков. Все от стройки остается. Но если посчитать, то приблизительно ориентироваться надо от 1200 до 1500 рублей. Ну, как бы в магазинах стоят они от 5 и выше. Я считаю, что у кого руки растут из правильного места, можно приложить небольшое усилие. Ну, пару вечеров, пару-тройку вечеров потратить, чтобы сделать такой камин. И он приятно порадует вас и вашу семью. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. Всем пока.